Вы чё? Всем привет, друзья! Мы продолжаем съемку дома. Мы слышали какие-то звуки и голоса. Да. Блин, очень страшно. Сейчас я камеру бросу. Так. А на листках должно что-то написано? Что с листками случается? Да вроде ничего. Как убрать новый диск это? Ну да. А где угодно можно или на четвертый только? Где? Почему? Слушайте. Вау. Чего? Осторожно. Миша, иди первый. Вот ты все время я иду первый, и он, блин, последний придется. Так, тут темно, так что очень страшно спускаться. Тут написано я. Лист откуда? Откуда лист? Куда он спустил? Брось. Он конфету. Не взял еще. Почему-то лист такой так порылся.